Здарова всем! С вами снова я, Даня. И у нас эксперименты. Эксперименты. Ну, я уже начал, думаю, блин, может сниму. Начал снимать, вот уже залил туда соду и соли туда засып. У нас есть сода, соль, фантики. В конце видео мы туда пустим доллары. И у нас есть мело. И обычная вода. Ну, в общем, с этим говном мы уже разобрались. Теперь опускаем туда еще мело. Еще. Так, все. Думаю. Ого. Думаю, все. Закрываем. Закрываем. Мишаем, мешаем, мешаем, мешаем мешаем, мешаем, мешаем. О, Господи, люди, смотрите, что там такое там пина собралась. И все мешаем, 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 мешаем. Думаю, хватит мешать. Теперь у нас будет супер. Ну, в общем Ничего такого Пока пина Ну, окей, А, пина вы не высыпается, кстати Окей еще туда мело. И сейчас туда соды побольше засунуть. Бы. Ой, половину рассыпал. Пофиг. Так, готов. Теперь закрываем. Наша пешенька хорошо. Начинаем ее сначала. Мешаем, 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 мешаем. Мешаем, мешаем, вы нам мешали. Короче, с га газы сходятся, сейчас откроем, посмотрим. Фак! Смотрите, что я сделал. Вот это мы сейчас в этот фантик засунем. Сейчас, попробуем хотя бы. Вот что у нас на фантике. Сейчас я его закрою.

без проблем. Мы создать на, на больше. О, какой-то. Господи. Господи. Так. И по, по нашему стандарту мы туда кинем. Кинем туда. Жвачки. Вот эти вот. Жвачки. Это на traditional, traditional. Вкусная? Я готов потянуть какую жертву семь. Ну и что? Сделали мы много чего еще дальше делать. deixa você passar de e o e o e segundo continuamos eu trouxe leite Даже не знаю. Как бы его залить? Я крышка. Будем по собачьему. Я немного я от отолила и продолжим. В общем, я немного туда крышечка отлил, теперь будем по-нашему. Три читали раза разливал. Блин, по-нашему немного плохо получилось, ну ладно. Короче, у меня весь стол мокрый. Еще Немножечко. тут. польем. Еще. Ой, пена вылазит. Маза. Берем крышку, где ты? Все закрутили. Теперь э, ложим это на десять или тридцать дней э, черное. А нет, еще не ложим. Тоже заклеим на всякий, чтобы туда воздух не заходил. Хоккейная изолента на клюшку. Да, кстати, я хожу на хоккей. Вот там будет видно или нет, что это хоккейная... Да, видно. Хоккейная штучка. Необычная. Обычно я бы тут парился два часа. А с этой раз, раз, раз... Раз, раз, раз. Конечно, Кейн из это будет не лучший вариант, но все же все же воздух проникать не будет. Так, сейчас я заклею и по все покажу. Э, я заклеил. О, заклеил. Все. Теперь ставим ее. Надо, соединять Ставлю на паузу Все, я положил и, и покажу вам, что случилось э, э, через день э, с тем экспериментом на моем другом канале. А, так я вам еще не помню. У меня есть еще один мой второй э, канал. Мы там э, с пацанами там всякие, ну типа шаримся короче, там всякие. Uh, приколы типа там мы uh... гопнаем телочку, там что mm -hmm. еще? Ну, в общем, там бомжи как танцуют, там много юмора. Mm -hmm. Uh -hmm. Mm -hmm. В общем, uh, вот я там снял uh, тот эксперимент. Канал называется Даня Пригара, Еще один мой канал. Там на нем три или четыре видео. 4 видео. Это новый мой канал. Ну вот, смотрите, что из этого вышло. Да. Я ее тоже заклеил, но мы ее ставим еще на, эм, на 10 дней. А теперь, как я и обещал, мы берем 100 долларов и макаем в эту воду. Вот, смотрите. Вот, я их туда ложу. Я их туда умыкнул Все, они там. Деньги там. Вот, смотрите сами. Вот, деньги там. Ой. Это были хорошие 100 долларов. Кстати, это было в моем первом видео. Это такая подставочка для телефона. Ну а на этом все. Если тебе не трудно, подпишись на канал, поставь лайк. А с вами был Даня. Всем пока!